입니다. Помолимся. 하나님 은혜 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 우리에게 예수 그리스도를 통한 완전한 구원 주심 감사드립니다. Благодарим за то, что через Иисуса Христа Ты даровал нам совершенное спасение. 우리를 하나님의 자녀 삼으시고 성령으로 인도하심 감사드립니다. Благодарим, что Ты сделал нас чадами Божьими и ведешь силой Святого Духа. 일평생 하나님을 바라보는 인생 되게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы всю жизнь мы взирали только на Тебя. 너무나 감사하여 하나님께 예물 올려드립니다. Мы очень благодарны Тебе и приносим Тебе приношения. 기뻐 받아주시며 우리 인생 마음껏 축복해 주옵소서. Прими эти приношения с радостью и от всего сердца благослови наши жизни. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 우리 마태복음 9장 보시겠습니다. Евангелие от Матфея, 9 глава, это Новый Завет. 30절에서 38절입니다. С 30 по 38 стих Евангелия от Матфея, это Новый Завет. 마태복음 9장 30절에서 38절 말씀. Евангелие от Матфея, 9 глава, с 30 по 38 стих, книга Нового Завета. 네, 우리 한 목소리로 함께 보겠습니다. Все вместе прочитаем. 그 눈들이 밝아진지라 예수께서 엄히 경고하시되 삼가 아무에게도 알리지 말라 하셨으나 그들이 나가서 예수의 소문을 그 온 땅에 퍼뜨리니라. 그들이 나갈 때에 귀신 들려 말 못하는 사람을 예수께 데려오니 귀신이 쫓겨나고 말 못하는 사람이 말하거늘 무리가 놀랍게 여겨 이르되 이스라엘 가운데서 이런 일을 본 적이 없다 하되 바리새인들은 이르되 그가 귀신의 왕을 의지하여 귀신을 쫓아낸다 하더라. 예수께서 모든 도시와 마을에 두루 다니사 그들의 회당에서 가르치시며 천국 복음을 전파하시며 모든 병과 모든 약한 것을 고치시니라. 무리를 보시고 불쌍히 여기시니 이는 그들이 목자 없는 양과 같이 고생하며 기진함이라. 이에 제자들에게 이르시되 추수할 것은 많되 일꾼이 적으니 그러므로 추수하는 주인에게 청하여 추수할 일꾼들을 보내주소서 하라 하시니라. 아멘. 하나님은 우리를 추수하는 사람들로 부르셨어요. Бог призвал нас как делателей жатвы. 그리스도 예수를 전함으로 천국에 들어갈 하나님의 백성들을 찾아내는 것입니다. Господь Бог ищет людей, которые через проповедование о Христе смогли бы войти в Царство Небесное. 고린도전서 1장 21절에 이런 말씀이 있어요. 1 Коринфянам говорится, 하나님은 전도를 통하여 사람을 살리는 것을 기뻐하신다 이렇게 말씀하십니다. что Господь через проповедование радуется о том, что люди приходят к спасению. 그러니까 예수를 전함으로 또 다른 사람을 살리는 것이 하나님의 기쁨이다 이렇게 되어 있습니다. Там написано, что через проповедование об Иисусе Христе человек получает спасение, и это есть радость Божья. 저희 아버님이 그 일을 하시다가 다치셨어요. Папа получил травму при работе. 갈비뼈가 4개가 부러졌어요. У него раздробились кости в 4 местах. 그래가지고 이제 어저께 아버님 얼굴 좀 뵈려고 집에 갔다 왔거든요. 아버지 댁에 갔다 И 왔거든요. вчера я навестил отца. 근데 이제 어머니랑 같이 먼저 밥을 먹고 아버지는 병원에 입원해 계시고 엄마 만나서 같이 밥을 먼저 먹었어요. Папа, значит, находится в больнице, с мамой встретился, покушал. 근데 제가 최근에 이 꽁돈이 좀 생겼거든요. Тон? 예. 최근에 돈이 좀 생겼어요. Значит, у пастыря появились деньги. 그래가지고 어머니랑 밥 먹으면서 엄마 내가 용돈을 좀 드릴게 그랬거든요. И я сказал маме, мама, я дам тебе немного денег на расход. 그래가지고 어머니 통장에다가 바로 돈을 얼마 이렇게 넣어드렸어요. Да, и перевел на мамин счет деньги, ну, определенную сумму какую-то. 그러니까 아버지가 다치셨으니까 어머니 기분이 별로 안 좋으셔서 얼굴이 이러고 계셨거든요. Из-за того, чтобы папа получил травму, мамы не было настроения, она вот с таким выражением грустным лица находилась.
근데 통장에 돈 들어오면 이제 핸드폰에 띠링 해가지고 알림이 오잖아요. Но как только деньги поступают на счет, приходит смс-сообщение на телефон. 통장에 돈 입금됐다는 문자가 띠링하고 오니까 이러고 계셨던 엄마가 이렇게 바뀌시더라고. Ну, то есть, получается, как мама была в грусти, как деньги получила, у нее поднялось настроение. 잘 쓸게 아들 고마워 이러시는 И 거예요. говорит, о, спасибо, сын, хорошо, я буду тратить. 그래서 아니 아버지 아파서 누워 계시는데 그렇게 좋아? 이렇게 물어봤죠. И я спросил, тебе так радостно, что деньги пришли на счет, а папа-то болеет? 돈이 입금되니까 그렇게 좋아? 이렇게 물어봤어요. И я спросил, тебе радостно? 그랬더니 좋다. 네 아버지한테는 그 비밀이다 이러시더라고. И мама сказала, да, мне очень хорошо, но ты только папе не говори об этом. 나 혼자 다 쓸 거야 이러시는 거예요. Я одна их истрачу на себя. 그래서 옷도 사 입으시고 맛있는 것도 사 드시라 그랬습니다. И я сказала, ну да, конечно, мама, истрать деньги на себя, купив вкусную еду, хорошую одежду. 엄마에겐 돈이 기쁨이죠. Для мамы на тот момент радостью были деньги на счету. 그런데 하나님의 기쁨은 Но Божья радость 생명 살리는 거라는 거예요. это то, что человек получает спасение. 그래서 디모데후서 4장 2절에 바울은 디모데에게 이렇게 말합니다. 2 Тимофея 4:2 говорится: 때를 얻든지 못 얻든지 하나님의 말씀을 전파하라. Вовремя или не вовремя проповедуй Слово Божие. 마가복음 16장 15절에 주님은 이렇게 말씀하십니다. Евангелие от Марка 16:15 Бог говорит: 너희는 만민에게로 가라. Идите ко всем народам. 만민에게 가서 뭐 하라는 거죠? И идя ко всем народам, что нужно делать? 오늘 여기 성경에 보면은요. 35절에 이렇게 말씀하세요. Сегодня Евангелие от Матфея 9:35 говорится: 그들의 회당에서 가르치시며 천국 복음을 전파하시며. Ходил Иисус по всем городам и селениям, уча в синагогах их, проповедуя Евангелие Царствия. 마가복음 16장 15절도 뭐라 말씀하시냐면 만민에게로 가서 천국 복음을 증거하라 말씀하세요. Евангелие от Марка 16:15 говорится: идите ко всем народам и проповедуйте о Царстве Небесном. 마가복음 3장 13절에서 15절에 보면 우리를 부르신 이유가 전도 때문에 부르셨다 말씀하세요. Евангелие от Марка 3:13-15 говорится, что Бог призвал нас ради проповедования. 그래서 하나님이 굉장히 중요한 약속을 하나 주십니다. И поэтому Бог дал очень важный завет. 혹시 마태복음 28장 20절 말씀을 아십니까? Евангелие от Матфея 28:20, вы знаете, о чем говорится? 하나님이요. 모든 민족에게 가서 제자를 삼으라 말씀하시고 Идите ко всем народам и найдите учеников. 또 내가 너에게 가르친 모든 것을 그들에게 가르쳐라 이렇게 말씀하십니다. И все, чему научил я вас, научите их. 즉 전도와 선교의 축복을 누리라는 거예요. И это все для того, чтобы иметь благословение миссионерства и проповедования. 그러면서 20절에 뭐라고 하시냐면 너희가 전도와 선교해야 되니까 내가 세상 끝날까지 너희랑 함께 있을 거야 이렇게 말씀하세요. И так как мы должны идти и проповедовать по всему миру, Бог говорит: и я пребуду с вами во все дни до скончания века. 그러니 여러분 보십시오. 전도와 생명 살리는 것은 하나님의 유일한 기쁨이라는 거예요. Единственная радость Божия – это проповедование и спасение людей. 그것 때문에 하나님은 우리에게 전도하라고 명령하십니다. Именно поэтому Бог просто указывает нам на то, что мы должны проповедовать. 그리고 전도하는 우리의 인생을 위해서 하나님이 끝까지 함께 하시겠다는 거예요. И с благовестником Бог будет вместе до конца. 그래서 우리의 인생을 살아가는 목적과 이유를 어디에다 둬야 되냐? 하나님의 기쁨인 전도에다가 둬야 되는 И 겁니다. где мы должны сделать критерий нашей жизни, смысл? Мы должны основать его на радости Божией, это проповедование. 여러분, 전도라고 하는 것은 어떻게 이루어지는지 아십니까? Вы знаете, как совершается проповедование? 가장 중요한 것은요. 하나님의 계획이 있어야 됩니다. Нужно, чтобы был на все Божий план.
이게 무슨 말이냐면요. 전도는 내가 하는 게 아닙니다. Это значит, что проповедуем не мы. 하나님께서 여러분들의 인생을 통해서 하시는 거예요. Господь через нашу жизнь являет силу проповедования. 그래서 세상에는요, 전도를 잘하는 사람도 없고 못하는 사람도 없어요. Поэтому в этом миру нету того, кто хорошо проповедует или плохо. 제가 여러분들한테 한번 질문해 Я 볼까요? хочу спросить. 저는 목사잖아요. Я же пастырь, 맨날 전도하는 사람이잖아요. каждый день проповедую. 제가 지난주에도 전도 현장을 5일 동안 5군데 정도를 갔다 왔거든요. На прошлой неделе пастырь проповедовал в 5 местах. 저기 뭐 와동도 가고, 그다음에 월피동도 가고, 또 여기 석호도 가고, 막 여러 군데 가가지고 전도하고 왔어요. Он проповедовал в 5 районах. Вадон, Садон и так далее. 네. 그래가지고 한 10명 정도를 만났어요, 제가. И встретил 10 человек примерно. 10명을 만나서 이제 복음을 전했어요. И проповедовал Слово Божие. 그럼 여러분 제가 한번 질문해 볼게요. Я хочу спросить. 10명 중에 몇 명 영접했을까요? Как вы думаете, сколько людей приняли Христа из 10 человек? 제가 10명을 만나가지고 인사도 하고 대화도 하고 복음도 나누고 했거든요. Я встретил этих 10 человек, поздоровался, передал благую весть. 저 목사잖아요. Я же пастырь. 10명 중에 몇 명 영접했을까요? Как думаете, сколько людей приняли в сердце 한 명. Христа? 우리 장다마라 집사님 한 명. 10명. 오, 우와. 10명. 여기는 한 명, 여기 10명. 또 몇 명 했을까요? 2명, 3명. 아. 무려 10명 중에 무려 Ни один человек. 한 из 명도 10. 영접을 안 했어요. Ни один человек не принял в сердце. 어떤 사람은 가 이러는 사람도 있었고. Да, был человек, который вот так сказал пренебрежительно: иди. 저 교회 다녀요 하는 사람도 있었고요. Был человек, который сказал: да вы знаете, я хожу в церковь. 듣기 싫어요 하는 사람도 있었고. Был человек, который сказал: не хочу слушать. 짜증나요 하는 사람도 있었어요. Был человек, который сказал: ой, идите уже. 한 명도 영접을 안 했어요. То есть ни один человек не пригласил в сердце Христа. 목사라고 전도 잘하는 게 아닙니다. Это значит, говорит о том, что даже если пастырь, это не говорит о том, что хорошо проповедует. 우리 성도님들 가운데 전도 잘하시는 분들 많이 계세요. Среди верующих есть очень много людей, которые проповедуют хорошо. 그러니까 뭐 말씀을 더 많이 배워야 혹은 교회를 더 많이 다녀야 전도하는 게 아니라는 겁니다. Это говорится о том, что проповедование заключается не в том, что человек много ходит в церковь, учит Слово Божие. 그런데 제가 전도 현장에서는요, 되게 신기한 체험도 많이 했어요. Но на месте проповедования я испытал, увидел очень удивительные вещи. 한 번은 어떤 아저씨 만나서 복음을 전했는데 너무 잘 듣는 거예요. Встретил одного мужчину, проповедуем, он очень хорошо слушал. 처음부터 끝까지 진짜 경청을 하는 거 있죠. Вот от начала до конца прям сконцентрировал свое внимание. 제가 말을 할 때마다 이러면서 들어요. Каждое мое слово он принял вот так. Да, да, ну да. 그래서 맨 마지막에 우리 예수님 영접하시고 하나님 자녀 되십시오. 그렇게 말했거든요. И я потом в конце сказал: примите в сердце Христа и станьте чадом Божьим. 그랬더니 싫대. И он говорит: не хочу. 실컷 듣고 예수 영접 안 하더라고요. То есть он вот так внимательно слушал, но в конце не принял Христа. 아이씨, 처음부터 안 듣겠다고 하든가 그러면. И я подумал, ну, с самого бы начала сказал: не хочу слушать. 잘 들으니까 저도 신나서 한 20분 막 신나게 떠들었거든요. Так как этот человек внимательно слушал, я очень обрадовался и 20 минут ему усердно проповедовал. 근데 뭐 영접 안 하겠다니 어떡합니까? Ну, какое было настроение, когда человек сказал: не хочу принять в сердце Иисуса. 제가 화를 낼 수는 없잖아요, 목사인데. И я же пастырь, я же не могу рассердиться. 그래서 웃는 얼굴로 좋은 하루 되십시오. И я вот с таким грустным лицом поклонился и сказал: да, хорошего вам дня. 그러고 일어나서 가려고 하는데 И вот встал, чтобы идти, 갑자기 저 옆에 있는 어떤 아저씨가 저를 부르는 거예요. 저기요 이러면서. и вот внезапно один мужчина подозвал меня.
Мужчина. 왜요? 하니까 자기가 영접하겠대요. И 예수를. я спросил, что вы хотите? А он говорит, вы знаете, я приму в сердце Христа. 저는 그 아저씨가 거기 앉아 있는지도 몰랐어요. Я даже не заметил, что рядом с нами находится еще другой человек. 여기 아저씨한테 복음 전했는데 영접은 이쪽에서 하는 거예요. Я проповедовал, предположим, человеку, а принял в сердце B человек. 그 사람을 향한 하나님의 구원의 계획이 그날 있었던 겁니다. Это говорится о том, что значит для того, кто принял в сердце Христа, был Божий план именно на тот момент, на тот час и на то место. 그래서 전도라는 것은요, 내가 하는 게 절대 아니에요. И поэтому не я делаю проповедование, 하나님의 계획 속에서 하나님이 전도를 할 수 있게끔 하십니다. а проповедование совершается в Божьем плане, которое совершает Господь. 이 계획에는요, 중요한 거 세 가지가 있어요. Вот в этом Божьем плане есть три важных момента. 첫 번째는 시간표라는 게 있어요. Первое – это время. 그게 뭐냐면 각 사람에게 하나님이 구원 주시기 위해서 정해놓으신 시간이 있어요. Это значит, что на каждого у Бога есть Божий план и Божье время. 그 시간을 따라서 하나님은 복음 받을 사람을 예비하십니다. И согласно этому времени Бог дает встречу с человеком, который обязательно примет в сердце Иисуса. 이 복음 받을 사람이 있으면 또 어떤 사람이 필요할까요? Тогда, если есть человек, который хочет принять в сердце Иисуса, должен быть кто? Который проповедует об Иисусе. 복음을 주는 사람도 있어야 되겠죠. Должен быть тот, кто расскажет о Христе. 그리고 요 두 사람을 하나님은 만나게 하세요. И для этого Бог и дает встречу благовестника и того, кто предопределен ко спасению. 그러니까 우리가 전도 현장에 나갔을 때 영접자가 있다. 그러면 그것은 내가 전도를 잘했다는 말이 아닙니다. Когда мы идем на место проповедования и человек принимает в сердце Христа, это не говорится, потому что я хорошо проповедовал. 그날 하나님의 계획 속에서 복음 들을 사람과 복음을 전해주는 사람을 하나님이 만나게 하신 거예요. В тот день Бог определил встречу благовестника и человека, который должен был получить спасение. 그거를 시간표라고 하는 거예요. И мы говорим, это есть время, расписание. 제가 지난주에 우리 어떤 장로님 댁에 가서 이렇게 예배를 드리고 왔거든요. На прошлой неделе мы к диакону домой поехали и провели служение. 근데 그 장로님의 형하고 동생이 그날 찾아온 거예요, 그 집. И в тот день к этому диакону пришли, значит, братья. Брат и братишка. 근데 같이 예배 드리자 해가지고 이제 장로님하고 그 형제분들이 함께 예배를 드리게 된 겁니다. И я сказал, давайте все вместе проведем служение. Вместе провели. 근데 이 형제분들이 완전 불신자. А несмотря на то, что наш верующий был пресвитером, его братья, брат и братишка совершенно неверующие люди. 그리고 맨날 제사 드리는 사람들. И все, каждый год приносят какие-то обряды поклонения. 그리고 무당 불러다가 막 굿하고 부적 쓰고 이런 거 하는 사람들인 거예요. И его братья, значит, занимаются идолослужением, ходят к гадалкам, носят какие-то различные амулеты, талисманы, выполняют вот эти бесовские всякие обряды. 장로님이 몇 번 복음을 전하려고 했었대요. И наш пресвитер хотел им проповедовать, 그럼 그럴 때마다 쓸데없는 소리 하지 말라고 이렇게 늘 말하는 사람들이었대요. но его братья говорили, ой, не говорите ерунды, а? 근데 장로님이 이 형제들이 자기를 찾아온다는 소리를 듣고 기도하기 시작하신 거예요. И, значит, этот верующий услышал, что придут братья в тот день в гости, и стал молиться. 요번에 우리 형님하고 내 동생이 복음 들으면 참 좋겠다 이러면서 기도하신 거예요. Он молился Богу и говорил, Господи, было бы хорошо, если бы мои родные услышали благую весть. 그리고 목사님 모셔다가 예배 한번 해야 되겠다 이 생각을 하신 거예요. И также стал думать, надо пригласить пастыря домой на служение. 그래가지고 뭐 몇 주 동안 기도하시고 그 다음에 저를 초청한 거죠. 와달라고. Где-то примерно 3 недели он молился, а потом пригласил меня в гости.
그래서 갔더니 이렇게 삥 둘러 앉아 계시더라고요. И когда я приехал, я увидел то, что родные этого пресвитера находились в этом месте. 갑작스럽게 예배 드리자 했는데도 이분들이 앉아 계셨어요. 다행히도. И пастор сказал, давайте начнем служение. К счастью, эти люди сидели на своих местах. 복음을 전했습니다. Я проповедовал благую весть. 영접으로 초청을 했는데 И сказал, хотите пригласить сердце Иисуса? 이분들이 다 큰 소리로 따라하신 거예요. И они пригласили громким голосом. 절대 예수 안 믿을 것 같던 사람들인데 예수 믿게 된 거예요. То есть, на взгляд человека, это люди, которые никогда бы не уверовали в Христа, но Бог изменил это сердце. 제가 잘해서 이 사람들이 영접했을까요? Как думаете, это потому, что я был красноречив? 저 10명 만났는데 몇 명 영접했다고요? Как я до этого сказал, 10 человек встретил, ни один не принял. 0명. То есть 0. 제가 잘해서가 아니라 제가 복음 잘 전해서가 아니라 그날 그곳에 하나님의 계획이 있었던 겁니다. Эти люди приняли в сердце Христа не от моего красноречия, а в тот день был Божий план, Божье время и Божье спасение для этих людей. 중요한 것은 뭐냐? 이 하나님의 계획이 주를 믿는 모든 성도에게 있다는 사실. Самый главный факт – это то, что вот этот Божий план есть на всех верующих людях. 여러분들 모두에게도 하나님은 이 계획을 갖고 계세요. На каждого из нас в отдельности Бог имеет такой план. 그래서 여러분들이 평상시에 생활하실 때 자주 만나는 사람들이 있잖아요. 굉장히 그 사람들을 두고 기도하실 필요가 있어요. Когда вы в вашей повседневной жизни работаете и общаетесь с людьми, у вас есть круг общения, надо за них молиться. 예를 들자면 예수를 믿지 않는 가족들. Например, за членов семьи, которые не веруют в Иисуса. 또한 여러분들의 친구들. За наших друзей. 여러분들의 직장 동료들. За работников, которые работают вместе с нами. 혹은 여러분들이 관계를 맺고 있는 많은 사람들. И за всех людей, к которым вы имеете отношения. 우리 아주머니들 같은 경우는 미용실 사장님, 그다음에 마켓 사장님 이런 분들 있잖아요. Например, вот парикмахерская или же директор какого-то супермаркета небольшого, районного. 그러니까 하나님은 이와 같은 사람들을 구원하시기 위하여 여러분들을 향한 계획을 갖고 계시다는 거예요. У Бога есть Божий план на спасение этих людей, которые Бог желает совершить через нас. 그래서 지금부터 이게 제일 중요한 이야기인데요. Сейчас скажу о самом главном. 우리 러시아 권역을 살릴 전도 팀이 일어나야 됩니다. Нужно, чтобы у нас поднялась команда проповедования, которая бы взращивала переводчиков для русскоязычного служения. 제가 이렇게 현장에서 전도해 보니까 중화권 사람들은 전도하기가 별로 어렵지는 않아요. Когда я иду на место проповедования, я встречаю людей, например, китайцев, выходцев из Китая. И так как они корейский знают, с ними можно проще общаться. 이 사람들 중국말 굉장히 잘하지만 동시에 한국말도 굉장히 잘합니다. Потому что они владеют и корейским хорошо, и китайским языком. 그래서 복음을 전해줄 수가 있어요, 제가. И я могу им проповедовать. 영어 쓰는 사람들도 제가 복음 전해줄 수 있어요. Те, кто говорят на английском языке, им тоже могу спокойно проповедовать. 왜냐하면 제가 영어를 잘하니까. Почему? Потому что я хорошо говорю по-английски. 근데 문제는 누구냐? Но проблема кто? 러시아말 쓰시는 분들 문제예요. Это русскоговорящие. 저는 러시아말을 몰라요. Я русский не знаю, 그분들은 한국말을 몰라요. а они не знают корейский. 그래서 이렇게 만나면은요, 안녕하세요 하면 더 이상 할 말이 없어요. То есть и когда встречаюсь с такими людьми, кроме как «здравствуйте», сказать больше ничего не можем друг другу. 저는 러시아말 꾸스나랑 스파시바 2개밖에 모르기 때문에. Потому что я знаю только 2 слова по-русски «вкусно» и «спасибо».
복음을 전해줄 수가 없어. И этими словами невозможно им передать благую весть. 그런데 이 안산 땅에 러시아 말 쓰시는 분들이 거의 4만 명 가까이 사세요. Значит, 40 тысяч человек иностранцев, русскоговорящих, проживает в Ансане. 굉장히 많은 숫자거든요. Это очень большое количество. 여기 사동에 지금 러시아 뭐 식료품점, 러시아 식당 엄청 많잖아요. Вы знаете, что на Садоне очень много открыто корейских, русских ресторанов, магазинов. 그리고 다니다 보면은요, 길에서 러시아 말로 통화하고 러시아 말로 대화하는 사람도 엄청 많아요. И очень много людей встречаю по улице, которые говорят именно на русском языке. 그래서 가끔은 헷갈려요. Иногда даже я немножко теряюсь. 한국에 저분들이 와 있는 건지 러시아에 내가 가 있는 건지 헷갈려. А я иногда думаю, эти люди приехали в Корею или я нахожусь там в России? 막 가게 간판 다 러시아 말이고 러시아 사람들 떠들고 있는데 그 사이로 제가 지나가면요, 내가 러시아 와 있는 것 같아. Почему? Потому что иду по улице, кругом русские вывески, магазины, рестораны. Люди говорят на русском языке, и я между ними хожу и думаю, я в Корее или в России? 저는요, 우리 엘레나 집사님 없잖아요. 복음 못 전해요. Если бы не было Елены, не мог бы проповедовать. 한마디도 못해. Почему? Потому что не знаю русского языка. 그래서 우리가 이 안산 땅에 살고 있는 러시아 권역, 러시아 말 쓰시는 많은 사람들을 그들을 살리고 그들을 전도하고자 한다면 러시아 분들이 중심이 된 전도팀이 일어나야 됩니다. Если мы хотим спасти большое количество людей, которые проживают в Ансане, русскоговорящих, тогда у нас должна подняться компания проповедников. 전도팀이요, 매주 한 번씩 계속 모여야 합니다. Нужно, чтобы вот эта команда, она хотя бы один раз в неделю постоянно собиралась. 그리고 현장을 두고 함께 기도하셔야 됩니다. И нужно молиться за вот это место действия. 그리고 함께 현장을 밟아야 됩니다. И после этого идти на это место действия вместе. 그래서 여러분들은요, 이제 앞으로 이 전도팀을 우리 정복희 전사님과 함께 같이 만들어 가세요. Нужно, чтобы с нашей проповедницей мы думали о том, как создать эту команду. 날을 정하고 시간을 정해서 일주일에 한 번씩 모이세요. Нужно определить дату и время, и один раз в неделю собираться. 그리고 거기서는요, 온전히 뭐만 고민하냐? 전도만 고민하는 И 거예요. вот что делаем на таком месте? Думаем только о проповедовании. 여러분들 식사 모임도 있고 커피 모임도 있잖아요. 그렇죠? Мы же собираемся, например, на чаепитие или же на какие-то вечеринки. 그런데 이 시간만큼은 전도만 고민하고 전도만 생각하고 전도를 위해서 기도하는 시간을 반드시 가지셔야 됩니다. Но нам необходимо время, когда мы собираемся, молимся, идем на место действия и думаем только о проповедовании. 그래서 사실 우리 장다마라 집사님 댁을 지난 금요일 날 신방했거든요. На прошлой неделе в пятницу я посетила дом нашей Тамары, сестры. 그랬더니 동생분이 한대 쪽에 살고 계시다 이야기하시더라고요. И у нее есть родные, которые живут у нас в нашей стороне, на Хандапе. 그리고 우리 집사님은 딸하고 같이 살고 계시고. А она живет с дочкой. 그래서 제가 말했습니다. 앞으로 함께 전도팀이 함께 모여서 동생 위해서 함께 기도하고. И я сказал, создадим вот такую компанию проповедования и будем вместе молиться за родных. 그리고 날을 정하고 시간을 정해서 함께 찾아가서 복음도 전하고 하십시오. Нужно определить дату, время и идти вместе и проповедовать. 그게 바로 전도팀입니다. Это и есть команда проповедников, 그래서 проповедования. 저는요 2026년도 이게 이제 저희 다문화 우리 러시아 팀이 가지고 있는 제일 중요한 기도 제목입니다. На 2026 год это самая большая молитвенная тема моя для русскоговорящего служения. 그래서 이제 여러분들 일주일에 한 번씩 우리 정봉희 전사님과 함께 모이고 기도하고
현장 밟는 시간을 꼭 만드셔야 됩니다. Нужно обязательно с нашей проповедницей создать такую команду, определить место и время, молиться вместе, думать только о проповедовании и идти на место действия. 전도 많이 해가지고 사람들 모으고 막 헌금 많이 받고 막 우리 커지자 그런 말 하는 거 아닙니다. Я не говорю о том, что мы должны многим проповедовать, набрать большое количество людей, чтобы у нас было много приношений и так далее. Я не об этом. 그리스도 말고는 답이 없잖아요. Ведь если не Христос, ответа-то нету. 하나님 떠나버리고 사단에게 사로잡히고 죄 가운데 죽어가는 저들 살릴 수 있는 거는 그리스도밖에 없잖아요. Только Христос может спасти людей, которые находятся во грехе, в плену сатаны и не имеют связи с Богом. 사단을 이긴 이름 예수밖에 없잖아요. Только Христос победил сатану. 하나님 만나는 길 여신 이가 예수밖에 없잖아요. Только Христос открыл человеку путь ко встрече с Богом. 죄와 저주를 끝내신 이가 예수밖에 없잖아요. Только Христос дал свободу от греха и проклятия. 그래서 하나님은 그 예수를 전하는 전도를 기뻐하시는 겁니다. Именно поэтому Бог и радуется тому, кто проповедует о Христе. 그래서 우리는 전해줘야 되는 것입니다. Поэтому мы и должны проповедовать. 그게 바로 하나님께서 원하시는 추수다. Это и есть жатва, которая угодна Господу. 세상에 추수할 곡식들이 많이 있는데 추수할 일꾼이 없다. 예수님이 이렇게 Ведь 말씀하세요. Бог говорит, жатвы много, а делателей мало. 그래서 너희는 주인에게 청하여서 일꾼을 보내달라 하라. 이렇게 Итак, 말씀하시거든요. молите Господина жатвы, чтобы выслал делателей на жатву свою. 복음 알지 못해 방황하는 수많은 영혼들을 살리는 전도자 인생 되시기를 예수님 이름으로 축원드립니다. Имя Иисуса благословляет, чтобы мы были благовестниками, которые спасут жизни многих людей, блуждающих в этом мире. 앞으로 이제 우리 성도님들을 위해서 제가 전도 훈련도 조금씩 이제 준비해가지고 진행하고자 합니다. Я желаю, значит, воспитать вас еще более уверенными в благовестии. 하나님 앞에 끝까지 전도자로 쓰임 받으시기를 예수님 이름으로 И 축원드립니다. желаю, чтобы мы были теми, кого Бог до конца использует в своем 우리 옆에 плане. 있는 분들하고 같이 인사 한번 나누겠습니다. Поприветствуем друг друга следующим образом. 전도자가 됩시다. Станем благовестником. Станем благовестником. Аминь. 제가 한번 기도하고 말씀 Я 마치겠습니다. помолюсь. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, благодарим Тебя за Твою благодать. 우리를 구원하심 감사합니다. Благодарим за спасение. 우리를 전도자로 부르심 감사합니다. Благодарим за то, что Ты призвал нас как благовестников. 많은 사람을 살리는 전도자 인생 되게 하옵소서. Благослови, чтобы наша жизнь была той, которая спасет жизни многих людей. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 사랑과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 전도자로 많은 사람 살리기를 소원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает спасти многие жизни людей, как благовестники, 그 가정 후대 산업 над 위에 нашими семьями, потомками, бизнесом и местами работ. 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. Пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 예배 마쳤습니다. 감사합니다.